Когда мне было всего лишь 3 года, мой папа взял меня с собой на удачу. И возвращаясь домой, мы увидели у дороги кусты сирени. И папа тогда сказал мне, а давай нарвем сирену, сделаем красивый букет, и ты подаришь его нашей маме. Сказано-сделано, букет получился очень красивый. Но уже подъезжая к дому, я обнаружила, что Забыла этот прекрасный букет на остановке. Естественно, папа сказал, возвращаться уже поздно. Нужно было быть внимательным. Внимательнее я так и не стала. Но слова папы о том, что уже поздно возвращаться, я заполнила надолго. И вот сейчас рассуждаем, а что делать уже поздно, а что в самый раз. Некоторым навыкам можно и лучше учиться именно в детстве. И к таким как раз относится умение кататься на велосипеде. У меня очень много активных друзей велосипедистов, которые часто звали меня покататься. На что я отвечала? А я не умею. Не умеешь? Слышала я в ответ. Для многих людей навык кататься на велосипеде соизмерим с умением читать, писать и даже говорить. Но я вот в детстве не научилась, но прошлым летом я решила исправить ситуацию, взяла всю свою волю в кулак и начала учиться. Поэтому, когда мой хороший друг пригласил меня на свой день рождения в стиле велопикник, я смогла ответить, конечно, дружище, я поеду. Правда, сказать было несколько проще, чем сделать. Но все же я в тот день проехала целых 14 километров. Была безумно счастлива и горда собой. Потому что я таки сделала это. Ну, в детстве я не только не смогла научиться кататься на велосипеде. С рисованием у меня тоже было все крайне плохо. А в прошлом году меня очень вдохновила речь победитель оксана Оксаны Бадовской о рисовании. И вот несколько месяцев назад я познакомилась с прекрасной девушкой, которая пригласила меня в прыжок по рисованию. И я пришла. И теперь хочу не просто с уверенностью подтвердить слова Оксаны, о том, что рисовать может каждый. Рисовать красиво может каждый. Вот что получилось всего лишь. После двух занятий по рисованию. Теперь эта картина украшает а присоединиться Еще одна, вот только высохнуть раз. Конечно, кататься на велосипеде и рисовать мне хотелось всегда. Но вот некоторые занятия меня особо никогда не привещали, скажем так. Это может к этому можно отнести и вязание крючком. Я вообще не понимала, как вот этой вот изогнутой палочкой можно что-либо связать. Но все изменилось, когда я узнала о замечательном и необычном проекте «Чудо с немножко». Все мы знаем, что беременность у человека длится 9 месяцев. Для некоторых вообще так спешат в этот мир, что рождается в ближнем времени. И таким деткам нужен специальный уход. К ним присоединяют разные катетеры, трубочки. Но часто детки просто сливают себе все это, что не из хорошо. Но люди нашли выход этой проблемы и придумали этих замечательных осьминогов с их волшебными щупальцами. Такие щупальцы начинают пополовину матери. И когда ребеночек держится за ним, то чувствует себя в безопасности, как у мамы в животике. Конечно, услышав такую историю, я просто загорелась желанием связать этого осьминога. Да, мне было трудно, иногда хотелось все это забросить, но в такие моменты я представляла крошечного младенца, лежащего своей маленькой ручкой это щупальца. Я понимала, нельзя сдаваться, ведь мой труд будет не зря. Я таки вчера довязала своего основа. Вот такой вот. Я не знаю, в один из родомов что всего лишь за год я смогла попробовать <laughs> доказать самой себе, что не поздно научиться многим вещам, даже в моем почтенном возрасте. <laughs> <laughs> я, по сути, училась тому, чему учатся школьники и даже школьник. Но все же меня беспокоит один вопрос. Это тот забытый 20 лет назад сиреневый букет, и мне кажется, еще не поздно вернуться на ту остановку, забрать его и вручить моей любимой мамочке. Которая...